Она до сих пор является актуальной, прибыльной, и, как правило, не бывает самого лучшего, есть самое подходящее. Я говорю, вам нужна по-любому CRM-ка, без CRM-ки с вами бессмысленно разговаривать. Как правило, такие предприниматели, они быстро зарабатывают. Быстрые ответы, там, системная, качественная обработка лидов, или вот профессиональный менеджер, который на себя тянет все. При внедрении могут пострадать другие бизнес-процессы, которые тоже требуют улучшения. Не так, что для галочки поставили, она есть, ей там пользуется, не пользуется, никто не контролирует. Вообще, есть у вас какие-то бесплатные консультации для тех, кто, например, сейчас там смотрит, но они не уверены? В Кыргызстане невероятный рост бизнеса, многие привлекают инвестиции, но часто, когда приходят предприниматели, у них не оцифрованный бизнес, ничего, никакого учета, никаких CRM-ок. И мы сейчас будем в этом во всем разбираться, что происходит с рынком Кыргызстана. Если вы иностранный инвестор, то вам тоже будет это очень полезно. И сегодня с нами общается Кемаль, основатель компании Koldo Consulting, который занимается как раз как интегратор внедрением CRM-систем, и в частности Bittrex24. И первый вопрос, который я у тебя хочу спросить, какого это все происходит, почему такие проблемы? Я могу сказать, что у нас пошла больше волна хайпа на том, что нужно бизнес систематизировать, да? И в этом моменте у нас было мало толковых специалистов, которые понимали бы бизнес, как сам бизнес, как это все устроено, а также понимали бы другую часть, это внедрение, разбирались по вот этих технологиях и понимали, как это вместе соединить воедино, да? Думаю, основные проблемы исходят от этого. Да и многие, наверное, внедрения происходят больше не из категории, что сейчас это необходимо, и они понимают, а из соображений, что это просто нужно, а как нужно, уже многие не знают и даже не имеют понимания. Ну вот я сталкиваюсь с тем, что я прихожу в какой-нибудь проект, мы анализируем перед тем, как инвестировать, и мы говорим, что там у вас с цифрами, покажите, и я ожидаю, что они принесут, как это у нас обычно в разных странах, там CRM-ка или финансовая какая-нибудь таблица, табло, как минимум это хорошо сделанная Excel-ка хотя бы с отчетами и так далее. А в этот раз мне принесли тетрадочки, то есть несколько папочек, где вручную пишется, там, сколько заказов за этот день сделали и плюс-минус там расходная часть. Хотя бизнес в целом прибыльный, все нормально, но вот учет, он таким образом ведется. И на самом деле это неправильно, но большинство, как я понимаю, они даже не осознают пока еще, что это неправильно. И можешь объяснить немножко, почему именно это неправильный подход, почему нужно как можно быстрее всем уже переходить на вот автоматизированные системы? И в том числе там CRM-систем? Ну, в первую очередь могу сказать, что вот эта практика, что где-то кто-то на бумажке где-то записывает свои отчетности, она есть и не только у маленьких компаний, но и компаний, которые могут крутить там обороты от 100 миллионов сомов и больше, да, вот. И хорошо, что если еще где-то записано там в мини-Excel, в Word или на бумажке, есть еще куча компаний, которые в целом ничего не записывают, да, там и максимум могут смотреть, скажем, свой оборот в М-банке, да, на этом общем счету. Типа сколько у меня в кошельке. Да, сколько в кошельке. Деньги есть, и поехали. Смотрят на клики в АДС, получается, в программе, чисто ориентируясь на свой таргет, да, вот. Ну да, классика маркетинга да, в Кыргызстане. Это запустил таргет в Инстаграме, да. С Инстаграма у тебя директ, ты там в директе заказы принимаешь, или там переводишь их в WhatsApp, В итоге WhatsApp начинает глючить, ничего никто не справляется ни с чем. Окей, допустим. И еще многие, получается, бывает такое, что многие не знают, чего хотят на этом этапе, да? Либо, когда ты начинаешь говорить про все инструменты, они хотят внедрить вот эти все инструменты разом. Отсюда и происходят определенные проблемы. Ну или третий вариант, сейчас стал очень популярен ChatGPT среди всего слоя населения. И бывает такое, что человек, там, не описав даже, не задав вот этот определенный промпт в ChatGPT, начинает давать тебе техническое задание по чату GPT, где у него там написано 15 пунктов. И хорошо, что если хотя бы 3 пункта будут по делу. Как правило, когда к нам вот приходит клиент, поэтому мы, несмотря уже в основном на ТЗ, потому что 95% случаев его ТЗ она неверная, еще раз переспрашиваем у клиента, какие у него проблемы сейчас, да?
и исходя из этого мы уже составляем, да, как определенную план работы, либо предлагаем определенные решения. Вот. Слушай, мы сейчас вот вернемся еще к вопросу о том, как правильно внедрять. Можешь еще рассказать, например, про ниши в Кыргызстане, которые сейчас испытывают наибольшие проблемы, вот именно с точки зрения внедрения там CRM, или которым там сейчас это прям очень нужно и актуально? Ну, могу сказать, что есть сейчас много предпринимателей, довольно успешных. Бывает, что они в моменте собирают большой кэш, а потом начинают проседать. Да? Это, как правило, предпринимательство в сфере хайповых товаров. То есть это предприниматели, у которых есть 10-15 разных позиций, которые маленький средний чек, они там пускают массовый таргет на весь Кыргызстан, да, там, и занимаются тем, что собирают там 15 сотрудников с каждым по отдельному WhatsApp и начинают работать по вот такой системе. Да, ниша, она как-то была новая, она до сих пор является актуальной, прибыльной, но не структурированно часто бывает такое, что предприниматель больше ориентируется на свои внутренние какие-то чувства, и когда он сделал там, не знаю, собрал миллион, несколько миллионов прибыли, он это все копит и по своим ощущениям вкладывается туда, где, возможно, у него уже не будет такой продаваемости, да, либо у него команды нету готовой. Как правило, такие предприниматели, они быстро зарабатывают, но также могут быстро уйти в долги. И таких компаний, по нашим наблюдениям, в последнее время становится очень много. Вот. Подтверждаю, сейчас да. С точки зрения привлечения инвестиций пошел большой хайп на рынке. На канале аналитика целая большая есть на эту тему. Я там прогнозирую о том, что будет большое количество дефолтов сейчас в Кыргызстане, связанных именно с тем, что люди берут неправильные инвестиции, долговые обязательства, не имея свою нормальную финансовую отчетность, не понимая свою бизнес-модель. Да. Один из лучших способов свою бизнес-модель понять – это именно CRM-система. То есть ты даже банально инвестору просто открываешь CRM-систему, и он видит все твои цифры. Там можно подсказать, можно управлять этим процессом. Честно, для меня, я тоже когда-то там стартовал, начинал, ничего такого не было. Но довольно быстро я пришел к пониманию, что нужна CRM-система, потому что без CRM-ки я в принципе ничего не контролирую нормально и не управляю этим процессом. И вот тут к тебе вопрос. Какие ниши испытывают самые большие проблемы с точки зрения внедрения вот уже в процессе? То есть, допустим, приходит там кто-то, и сейчас же много кто на самом деле устанавливает CRM-ки. Вот у меня много кейсов таких, ты даже кого-то знаешь, то есть, что они начали вроде бы задумываться о том, что нужно внедрять, или там пришли за инвестициями. Я им говорю, вам нужна по-любому CRM-ка, без CRM-ки с вами бессмысленно разговаривать, например. И они начинают искать варианты. И находят, самый бюджетный какой-то вариант, где им приходят и говорят, мы сейчас вам там телеграм-бота настроим, чтобы у вас все падало в одну корзину, и люди там будут сами выбирать, вы будете сидеть, ничего вам делать не надо будет, все у вас будет прекрасно. Еще и автоматизируем вам там с помощью нейросети квалификацию лидов. В итоге ты в эту компанию обращаешься, и тебе на каждое твое сообщение приходит там автоответ, они про тебя забывают, и вообще ничего не происходит, и все ломается. Кстати, вот несколько месяцев назад я выступал на Технокисе, на мероприятии, которое проводится в технопарке, и было много спикеров, которые говорили, что там где-то в Америке есть там боты, которые там делают супер-пупер какие-то определенные вещи. Но мы больше сейчас склонны к тому, что большая часть предпринимателей в Кыргызстане, у них может быть в целом плохая компьютерная грамотность, там, использование определенных гаджетов их сотрудниками, да, это, возможно, связано с определенным возрастной категорией сотрудников, да. И еще бывает такое, что я склонен к тому, что нужно сначала определенную базу выстроить, а потом ее уже улучшать. Нам вот часто, когда мы еще ходили на кайдзен обучение, говорили, вот вы смотрите в космос и говорите, что вы там будете летать между звезд, да, а у вас, грубо говоря, там на кухне воды нету, да. То есть нужно же сначала что-то выстроить, определенную базу, а не лезть сразу вперед, да. Это то же самое, как, не знаю, ездить без прав или сразу без опыта вождения там сесть за руль определенного спорткара, да. Да, у нас много есть, кто шаурмичную держит и приходит, говорит, нам нужны инвестиции, потому что мы хотим стать как Куликов. Да. Такая тема. Потому что есть определенная база, которую нужно заложить, а потом уже что-то доулучшать, допридумывать, тестировать и так далее. По поводу твоего вопроса, то есть насчет ниш, которые, возможно, испытывают проблемы или не испытывают, я могу сказать, что часто при внедрении каких-то инструментов, это вне зависимости от CRM-системы, 1С, консалтинг по маркетингу, консалтинг по продажам и так далее,
больше всего проблем испытывает тот бизнес, где обычно предприниматели, они серийные. То есть у предпринимателя там уже есть 5 бизнесов, да, и в этом месяце он там планирует открыть еще 2 бизнеса. Соответственно, он построил их каждый на такой начальный уровень и думает, что какое-то внедрение сразу апгрейднет одну из его компаний там, на максимум. Бизнес-модель запустил, да. И думает, это и есть вот это поиск волшебной таблетки, да, вот эту волшебную пилюлю, что он у кого-то что-то купит, и сразу у него вот все расцветет. И поэтому могу сказать, это в первую очередь зависит даже не от навыков, от навыков интеграторов, да, зависит, но нужно понимать такое, что может ли предприниматель быть реально лидером своей компании, быть владельцем, управленцем своей команде. Если у него устроено так, что при определенных внедрениях его какой-то сотрудник может сказать, я не буду так делать, уже весь твой консалтинг, все твои программные установки, которые ты там сделал, они могут стать бесполезными. Поэтому... Да, надо понимать, что, наверное, при внедрении могут пострадать другие бизнес-процессы, которые тоже требуют улучшения. Да, Кто-то может быть уволен. Это в первую очередь из-за слабых управленческих навыков у предпринимателя может такие проблемы возникнуть. Ты перед тем, как с кем-то работать, ты узнаешь эту информацию, то есть чтобы обезопасить и себя в том числе. По-любому кто-то приходит, говорит, дай мне гарантии, Кемаль, что ты мне сейчас CRM-ку внедришь, и мы там на 20% увеличим продажи. Да, обычно как мы делаем в такой ситуации? Мы спрашиваем, кто будет ответственным за внедрение со стороны компании. Да? То есть не так, что мы там свое техническое задание составили, пошли, начали их обучать, а говорим, кто конкретно будет отвечать за внедрение с вашей стороны. С нашей стороны есть ответственный интегратор, а кто будет с вашей стороны. Если разговор переходит на то, что ответственным будут все менеджера, которые будут работать по этой программе, мы сразу даем понимание клиенту, что у него должен быть либо какой-то топ-сотрудник, руководитель, да, который должен за этим проследить, либо в крайнем случае, если компания такая маленькая и прям совсем бардак, что он сам должен подключиться. То есть иногда у нас бывает, что доходит до такого, что мы понимаем, что в процессе обучения сотрудники не зафокусированы на данном уроке, на данном обучении. И бывает, нам приходится звонить напрямую заказчику и говорить, давайте мы вот это обучение, либо вот это внедрение аннулируем, переносим на такой-то, такой-то день с условием того, что с вашей стороны вы или другой ответственный человек будет присутствовать. Потому что мы там увидели незаинтересованность, либо то, что ваши сотрудники в целом не лояльны к вашим решениям. Да? И нам, как отечественной компании, которая является, скажем, почти единственной компанией с таким кыргызским названием, да, нам важен вот этот процент приживаемости программ у компаний. Это в первую очередь на что мы смотрим, да, то есть конверсия приживаемости программ после внедрения. Не так, что для галочки поставили, она есть, ей там пользуется, не пользуется, никто не контролирует. Да? Это одна из самых тоже больших проблем, что многие интеграторы, они просто установили, и потом, если тебе нужны доработки или у тебя что-то случилось, ты еще вынужден постоянно там что-то оплачивать, то есть такой интересный момент. А вообще есть у вас какие-то, допустим, бесплатные консультации для тех, кто, например, сейчас там смотрит, но они не уверены, там вообще надо им, не надо, какие есть варианты? Вы можете вот нормально, по-честному просто там проконсультировать, не с точки зрения там прям, чтобы сразу у вас все купили, а вот дать совет вообще, как лучше поступить? Да, у нас есть определенные дни, окна, да, когда предприниматель может в целом прийти не с вопросом, нужно ли ему вот это покупать, а в целом вопросом, что ему выбрать, нужно ли ему вообще. Да? И на этом этапе мы можем объяснить клиенту, что есть вот такие-то, такие-то вариации, что перед этим ему нужно там сделать определенные вещи, да, подготовиться к внедрению и после этого только, скажем, начать, возможно, пользоваться нашими услугами. Бывает даже такое, что часто предприниматели задают такой вопрос, какая система будет лучше всего. Да? Они говорят, там есть AMO, Alteja, Bittrex, NCRM, и они говорят, нам сказали, что Bittrex это самое лучшее. Либо говорят, нам сказали, что AMO это самое лучшее. Да? И, как правило, не бывает самого лучшего. Да? Есть самое подходящее для определенных целей. Да? А бывает такое, что на данном этапе ему нужна одна программа, но мы готовы там через какое-то время, когда компания уже вырастет на определенный уровень,
взять и перенести данные в другую программу, да, когда ему уже потребуется более высокий, большой функционал. И даже доходит до того, что, например, клиент под действием маркетинга, под действиями советов своих там наставников, либо знакомых, он хочет что-то купить у нас, а мы понимаем, что именно то, что он хочет купить, ему не подходит. И в этом моменте мы либо начинаем ему предлагать тот вариант, который наиболее лучший будет для него, либо вообще отговариваем от внедрения этой программы. Даже если он нам, например, готов заплатить за внедрение одной программы определенной, да, и мы понимаем, что она ему не нужна, мы лучше ему откажем. Ну, Вот, у вас, да. Мне нравится такой консалтинговый подход. Это прикольно. Друзья, мы оставим ссылку под видео, я думаю, на вот эту бесплатную консультацию, чтобы вы могли просто узнать вообще, как вам с этим поступить. Я, если честно, перешел на Bittrex, я пользовался AMA, перешел на Bittrex, меня сейчас Bittrex полностью устраивает, вообще классно. Кстати, Bittrex, интеграцию давайте, найдите нас, зарабатываем дополнительные деньги на честном отзыве. Какой еще хотел тебя спросить вопрос? Ты не только интегратор, ты же еще раньше строил отделы продаж, у тебя есть опыт во многих этих нюансах и понимания. И вот такой тебе вопрос. С одной стороны, есть профессиональный у тебя какой-нибудь руководитель отдела продаж, профессиональные продавцы, но которые бессистемно это делают. Да? Другой момент, у тебя есть не очень профессиональный, более дешевый, например, персонал, менеджеры, но при этом у тебя классная система, где быстрее отвечают. Вот что важнее, как ты считаешь, в продажах? То есть быстрые ответы, там, системная, качественная обработка лидов или вот профессиональный менеджер, который на себя тянет все? Смотрите, когда мы говорим, что важнее, скорость либо качество, в первую очередь мы должны отталкиваться от того, что как вообще в целом этот продукт устроен. Да? Если мы говорим про продукты там, до 5, иногда до 10 тысяч сомов, да, и мы понимаем, что чтобы человек, клиент успешно купил у тебя, ему нужно вовремя ответить. В принципе, если у тебя там и ценники везде написаны, да, это, скажем, ты продаешь торты там, по 1000, по 2000 сом, либо у тебя там акция на букеты, да, у тебя стоят они 2000 сом. Как правило, тут в первую очередь нужно отвечать максимально коротко, максимально информативно и очень быстро. Да? А если, например, у тебя продукт это в сфере образования, это инфопродукт, да, либо услуги, которые начинаются от $1000, 10 тысяч долларов, конечно, мы понимаем, что тут уже нужно обходительно работать и долго работать с клиентом. Если у тебя там продукт это горячие пирожки, нужно быстро-быстро продать. А если ты понимаешь, что у тебя продукт это, скажем, Lamborghini, ты должен понимать, кто твой клиент, изучить его психотип и уже работать по нему. Понятно, зависит от, получается, индивидуальных особенностей этого бизнеса. Да. Окей, тогда более локальный вопрос. Конкретно в Кыргызстане, на твой взгляд, что лучше работает, если мы сейчас их разделяем? Это переписки через мессенджеры, там в Bittrex, допустим, подключаешь, там, у меня, например, Instagram и WhatsApp, и менеджер общается. Переписки или звонки, когда ты через телефонию звонишь там и общаешься? Ну, вообще есть такое понимание, что чем переписка, лучше звонок, чем звонок это видеозвонок, чем видеозвонок это лучше встреча. Но если опять же опираясь на средний чек твоего товара, можно ускорить обработку за счет, скажем, переписок либо звонков. Да? Вот. Но конверсия говорит о том, что если у тебя там продукт стоит 15-20-100 тысяч, то перепиской, скорее всего, ты не продашь. Бывает такое у тебя, может быть, в практике, что ты начинаешь с кем-то работать и понимаешь, что им не нужна никакая сложная система, что у них проблема просто в одном каком-то узком звене, который нужно просто доработать. Ну, как какой-то этап работы с клиентом или еще что-то. Вот часто такое встречаешь? На самом деле, да. Потому что из-за того, что у нас постоянно вот эти искусственные интеллекты, CRM-ки, они на хайпе, многие компании хотят там 10-15 инструментов. Да? Но я понимаю, что внедрение определенных инструментов – это своего рода как обучение по классам. Да? То есть ты должен пойти в первый класс, да, все отучиться, потом второй, третий, 10, а потом уже в универ. Соответственно, если я понимаю, что для данной компании сейчас, здесь и сейчас нужно подкрутить один отдел,
то лучше начать подкручивать один отдел, когда ты его полностью выстроил, уже переходить и к следующим доработкам, уже получается добавлять в программу и другие направления компании. Это, возможно, отслеживание полностью маркетинга, это, возможно, отслеживание там логистики, производства и оказание реализации продукта. Да? А когда многие пытаются разом все это подключить, нужно понимать, что любое внедрение для компании – это стресс, да? Особенно для сотрудников наемных, это энергозатраты, фокус самого предпринимателя, да, и это может быстро-быстро развалиться. Да. Поэтому мы сначала должны построить первый этаж здания, укрепить его, перед тем, как начать строить остальные, получается, этажи. То есть быстрый рост – это не всегда хорошо. Если ты хочешь быстро расти, тогда тебе нужно быстро еще и укреплять все вот эти уровни, этапы. Поэтому, если у вас, скажем, маленькая компания, да, и у вас есть конкретные проблемы в одном отделе, то нужно начинать с этого отдела. Когда все будет окей, да, вы там получили, не знаю, 20-30% к прибыли, либо к оборотам, возможно, уже потихоньку нужно дорабатывать его под другие отделы. Вот. Ну вот поиск этого узкого звена тоже на самом деле благодаря CRM-ке и находится. Когда ты видишь воронку и понимаешь, что у тебя просто воронка застопоривается на одном менеджере, например, или еще что-то. Да. Или он там уходит, и его WhatsApp переписки или там звонки со своего номера, они просто исчезают, и это кошмар. Да, это, кстати, частое явление у предпринимателей, которые занимаются товарным бизнесом и пускают таргет на 10-15 телефонов WhatsApp, да, могу даже сразу озвучить определенно, какие проблемы у них возникают. Первое, то, что когда выпадает определенный сотрудник, нету сотрудника, который на подхвате. Это должен один сотрудник уже брать 2 телефона. Вот. Либо вторая проблема – это уже неравное распределение заявок. Да, кто-то может классно продавать, да, из 100 он продал 10, да, а другой у него сотрудник из 20 продал 8. И визуально со стороны будет казаться, что хорошо работает тот, который продал из 100 там, 10, да? А на самом деле они не на равных условиях. И до внедрения CRM без, скажем, автораспределения вот этих заявок невозможно увидеть вот эти цифры и реальную аналитику. Да, соглашусь здесь. Я карьеру начинал менеджером по продажам. Я, кстати, тоже, да. Да. Я помню, как мне было обидно, когда в меня верили, я там хорошо продавал, и из-за этого мне давали сложные заявки всегда. То есть мне приходилось больше работать. Это было обидно. Ты коснулся темы AI, вообще нейросетей в продажах. Эта тема сильно меня интересует сейчас, потому что мы на этапе, когда у нас в принципе отстроенные воронки сейчас и лидогенерация, маркетинг, это такая уже изученная история. Но что касается нейросетей, у меня немножко, с одной стороны, страх возникает, потому что я переживаю, у нас сложные продукты, что квалификация лидов может происходить неправильно. Или я иногда вижу другие компании, куда я сам там обращаюсь, и у них настроена нейросеть, и она очень глупая. Я сразу понимаю, что это нейросеть, и мне становится немножко, во-первых, неприятно, потому что я хочу же все-таки индивидуальный подход, человеческий подход. Но где-то ты даже не понимаешь, что это нейросеть, и тебя очень круто закрывают на сделку даже. Вот к тебе вопрос, что реально сейчас работает в плане нейросетей, и с точки зрения того, что легче там внедрить сейчас, да, что реально показывает результат, а что не надо делать? Первое, что я могу сказать, на самом деле реальное, скажем, продуктивное внедрение нейросетей, вот этого искусственного интеллекта на обработку заявок, это, во-первых, стоит дорого. Вот эти рекламы там за 5 минут настрой бота, который будет обрабатывать клиентов, уволь менеджеров, на самом деле это так не работает. Реально не работает? Да. Я что, не смогу это сделать за дешевые деньги? Просто, видите, хорошая услуга, она в первую очередь не может стоить очень дешево, либо за бесплатно, да. Вот. Второе, на самом деле искусственный интеллект сейчас на таком уровне, который в первую очередь нейросеть, вот этот искусственный интеллект для обработки чатов, они являются помощниками для отдела продаж. То есть это помощник для менеджера, да. Задал клиенту пару вопросов, сделал квалификацию. Эти, скажем, определенные ответы он там занес в CRM-ку на несколько полей, да. Либо хотя бы, даже если он не настроен так, что он передвигает этапы и не заполняет поля, он держит клиента прогретым, пока менеджер не приступит к его обработке, да. Вот. Что я люблю делать, это постоянно делать сравнения. Например, вы сказали, что вы любите индивидуальность, да.
И у нас большие компании, это, как правило, это в Кыргызстане там банки, где у них есть большой IT-отдел, да, это, возможно, авиакомпании, сотовые операторы. Но я знаю, что когда почти каждый клиент, который к нам обращается, говорит, а что вы скажете насчет искусственного интеллекта, я говорю, ну, вам приятнее общаться через чат-бот, скажем, с М-банком, либо вам нравится просто дождаться ответа вот реального человека-оператора. И в 95% случаев человек говорит второй вариант. Да? И я говорю, а почему вы думаете, что именно для ваших клиентов будет, скажем, удобно общаться с чат-ботом, который выдает ему какие-то вот эти квадратные, немного плоские вот эти вопросы. Вот. Я даже знаю секрет, как выйти на оператора, нужно начать материться в чате. Кстати, тогда он не понимает. Вот этого я не пробовал. Вот этого, оказывается, я не пробовал. Вот. И второй момент, ну, следующий момент, это то, что нужно понимать, кто твой клиент, и понимать свой продукт. Если, образно говоря, мы массово продаем там сапожки одного типа, и максимум человек там узнает, есть ли у него доставка, какая цена, да, и уточняет размер. У тебя там один продукт, он максимально простой, и вопросов по нему мало. Возможно, искусственный интеллект, который тебе сделали быстро за месяц, хотя многие считают, что его можно сделать еще быстрее, да, возможно, он будет работать. Но если у тебя, скажем, компания по продаже автозапчастей, и у тебя более, скажем, 1000 номенклатуры, и бывают такие моменты, что одна деталь машины подходит для машины другой вообще модели, и хватит ли у тебя времени, и готов ли ты идти на то, что твой вот этот искусственный интеллект будет сливать в определенное время продажи, да, отвечать некорректно и, грубо говоря, бить на твои продажи. Если ты там готов платить за это большие деньги, в течение полугода мучить своих клиентов, возможно, тогда уже вот это внедрение тебе поможет. Наверное, АБ-тесты здесь решают, то есть на маленькую часть какую-то аудиторию затестить и проверить, получается, ну, на больших данных уже, где у тебя какая конверсия. Ну, есть еще такое, чтобы максимально его обкатать, нужно максимально с большим количеством клиентов испробовать твой искусственный интеллект. И вот у меня с этим сложности, потому что у нас не такое большое количество клиентов. И они очень разные, то есть там, если говорить про инвесторов или про проектов, один там землей занимается, другой еще, то есть тяжело в этом плане. Ну, тем более у вас люди такие максимально занятые, у нас, как правило, очень занятые люди – это предприниматели, а предприниматели бывает такое, что хотят, скажем, индивидуального обращения, встретиться, да. И, возможно, если у вас там все будет обрабатывать искусственный интеллект, клиент не почувствует вот эту свою важность, и может, скажем, вообще перестать с вами согласен. Даже продолжать мы диалог. даже где-то сливаем клиентов, хороших клиентов, просто потому что у меня нет возможности лично встретиться, то есть они хотят лично встретиться там со мной, а у меня просто времени нет, или я в поездке где-то как-то, вообще могу не в стране находиться. И, честно говоря, это напрягает сейчас. Мы замечаем в этом узкое звено, тоже над этим работаем. Ну, через партнеров, через там бренд и так далее, то есть нормально. Ну, я как определенный, скажем, пример могу привести. Один метод, который мы применяли в одной компании, это отвечать доброжелательно всем клиентам. Да? То есть принцип был такой, что менеджер, он всегда, то есть клиенту ответ должен всегда давать менеджер, как человек, либо голосовым сообщением, либо чтобы клиент чувствовал, что ему именно пишут. То есть идеология компании была в том, что человек должен общаться с человеком, он должен чувствовать человеческую, скажем, поддержку, заботу со стороны компании. Но чат GPT можно попросить так делать? Ну, скажу так, у нас же тренды очень быстро меняются, и доходило до того, что клиент мог взять, он не хочет ничего купить, и он там увидел определенный тренд, там, спой песню по переписке с какой-то компанией, да, по переписке, либо по голосовому. А когда у тебя менеджера, они такие молодые, знают там, скажем, новые тренды, да, они это подхватывают и в моменте отвечают клиенту именно по вот этому тренду. Далее что происходит? Клиент делает у себя репост, другие это видят, отношение к этой компании меняется. И когда этот клиент на тот момент, даже если он не потенциальный клиент, захочет что-то купить из продуктов наподобие, то в первую очередь он вспомнит об этой компании, потому что они могут поддержать все, что бы он не написал, да, до этого. Вот. И это создается вот эта
человеческое отношение. А человеческое отношение это всегда ценится. Но это добавляет эмоции, да, эмоции, которые увеличивают отношение, доверие к бренду, да. в принципе. Вот вчера, вот могу сказать, обращался клиент, говорит, я хочу установить искусственный интеллект для там, продажи определенного продукта. У него не настолько много позиций, там 5 позиций, цены у него везде написаны. И он говорит, я хочу искусственный интеллект. Я говорю, сколько у тебя заявок в день? Он говорит, ну, в среднем 30-50 заявок в день мне приходят. Я говорю, сколько часов работает твой менеджер? Он говорит, ну, часов 10. Я понимаю, что у него путь клиента это в среднем полчаса. Да? Максимум у клиента, который еще успешно купит. Я понимаю, что на этом этапе ему не стоит делать большие траты для искусственного интеллекта, и даже не стоит заморачиваться. Ему просто нужно ускорить и рассмотреть, как он вообще обрабатывает его менеджер вот этих клиентов. Потому что 30-50 заявок со средним чеком 1000 сом, при том, что менеджер сидит на окладе, это на самом деле такая вещь, которую реально справится человеку даже в объеме в 3 раза больше. Слушай, ну тут я вот такой эксперимент у себя проводил, то есть у меня менеджеры работали, меня не устраивала скорость, я сам менеджером работал, то есть я ради эксперимента сам просто стал менеджером в своей же компании и ну прям под запись сделал скринкаст экрана, как я обрабатывал, специально обрабатывал медленно, типа я тупой, вообще вот так вот делал, и моя скорость получилась в 3 раза больше, чем у менеджеров. И я в этот момент подумал о том, что, блин, мне надо внедрять искусственный интеллект, потому что меня бесит мои менеджеры. Вот такое у меня было, ну в моменте такая ситуация. Когда речь идет об обработке именно квалификации клиента, да? Ну, квалификация, да. Если мы говорим про квалификацию, то, возможно, в этом случае можно будет рассмотреть, если это шаблонные вопросы, которые вы задаете всегда там, клиенту, вне зависимости, что он вам написал, тут можно. Это даже можно через не бота искусственного интеллекта, а через чат-бот, который ориентируется на определенные триггерные слова и закидывает ему определенные ответы либо вопросы. Это вот чат-боты, роботы в Bittrex, например, да? Да, но вы же в то же время понимаете, что этот же клиент, он вначале вы ему задаете определенные шаблонные вопросы, но бывает момент, где ему нужно дать ответ, исходя из того, что именно для него нужно, либо то, что важно для вас. Ваши клиенты индивидуальные, и в этом моменте лучше тогда подключиться менеджеру, новому человеку, потому что он должен понимать, что это за человек и так далее. Мы, например, когда продавали продукты с большим чеком, у нас доходило до того, что мы там, человек оставил заявку по Инстаграм, мы заходили на его Инстаграм перед звонком, смотрели, что у него в подписках, чем он интересуется, в целом, какие у него фотографии, какие цитаты, и ты уже подготовлен к этому звонку. А я понимаю, что вот искусственный интеллект, вряд ли он сможет зайти, чекнуть странички, вот эти открытые странички клиента и подстроиться под, скажем, во время обработки чатов, либо во время звонка, даже если он это делает. Мне понравилось. Я тут могу подтвердить то, что ты говоришь про ваш подход. Мы вообще познакомились на фоне того, что я обратился к тебе не как даже Родион, а просто как вот сторонний человек, потому что мы подбирали интеграторов, кто в Кыргызстане может там, наши инвестпроекты обслуживать. И вот отбирали рынок. И из всех, мы в принципе всем написали на самом деле, кто-то вообще не ответил. Представляешь, интеграторы CRM-системы, которые не ответили мне на мою заявку. Это для меня было очень удивительно. Ну такой, окей, ладно, допустим. Вот, кто-то ответил, я с ними поговорил и так далее. И я ничего не говорил же, кто я, что я там. Ну да, я помню. Далее, да. И вы потом сами написали, то есть видно, что вы изучили вопрос, там, кто что, и вот мы после этого уже сдружились, начали общаться. Да. Это круто. Это и подкупает на самом деле. И такой вот, знаешь, человеческий подход. К вопросу о том, что нейросети, вот иногда, я даже рилс какой-то выкладывал про нейросети, особенно про предпринимателей, которые делают презентажки в нейросетях, и сами, походу, их не читают, и мне отправляют. Я когда эти презентации смотрю, у меня в душе так немножко неприятно, что такое отношение. Я думаю, какие вам инвестиции? Ну, идите, просто гуляйте пока, то есть нечего вам делать тут. Вот, окей. А как ты вообще видишь в перспективе рынок вот, нейросетей, скажем так, в отношении продаж и в отношении там, вот этих интеграций в CRM-систему? Просто ну, там, тот же Bittrex там, внедрил вот этот вот тоже нейросеть внутри, не помню, Copilot или как-то так называется. Я, честно, сам еще даже не пробовал эту историю. Как ты вот это вот смотришь?
Я думаю, что в первую очередь надо перестать рассматривать и программное обеспечение, и искусственный интеллект как волшебную палочку. Да? Это в первую очередь. Ну, это же волшебство. Да. Я когда вижу, как он со мной общается, я думаю, ну ты вообще В первую очередь, нужно перестать в нем видеть волшебника, который придет и вам все сделает так, как вы у себя тут задумали в голове, да? Вот, потому что и в голове у вас может быть не совсем правильное направление. Второе, начать это делать поэтапно, да? То есть CRM-ка там, и 1С, да, это программы, которые являются прям базой для, скажем, многих видов бизнеса. Просто многие CRM воспринимают это программой для отдела продаж, да, только, видов же много, так и по 1С тоже. Это база, на которой вы уже получаете определенную аналитику, вы там видите среднее время ответа ваших менеджеров, вы видите свою конверсию, да, если она там 65% у вас стоит, зачем тогда менять, да? А исходя из этого вы уже можете принимать определенные решения. И искусственный интеллект, его тоже нужно более тщательно подбирать, у кого вы ставите, да, протестировать. Я, например, долгое время искал партнеров сильных, то есть мы там делаем чат-боты, искусственный интеллект, но для базовых вещей. А были компании, которые говорили, и бухгалтера заменит, и менеджера заменит, и всех можно заменить в компании. И бывало такое, что мне было интересно, я писал напрямую в их, получается, инстаграм-страничку, WhatsApp, и я понимал, что если, у них у самих это не настроено, вряд ли я могу их рекомендовать там клиентам, которые хотят, чтобы там были звонки через искусственный интеллект, да, либо вообще уволить своих 10 менеджеров, да. Поэтому нужно все это делать поэтапно. И даже ребята, которые только вот фокусированно занимаются искусственным интеллектом, они говорят, что искусственный интеллект, он должен использоваться с CRM-системой. А не так, сначала искусственный интеллект, а потом туда попытаться настроить другое программное обеспечение для учета. Поэтому 1С, CRM – это база, и который, такой базовый минимум, да, как сейчас говорят. А потом уже его как-то улучшать всякими ботами, всякими вот этими аналитическими инструментами и так далее. Я так понял, вы в компании можете полный спектр вообще и проконсультировать, и любые интеграции сделать. Вот тут вопрос, сколько стоит, как это работает, как формируется прайс? Смотрите, прайс в первую очередь формируется от того, что хочет клиент. Исходя мы от того, что он хочет, изучаем и реально смотрим, правильны ли его хотелки, да? Возможно, у него там маленькая компания, а он хочет, скажем, программное обеспечение, которое будет для него слишком дорого обходиться и может стать как его целый месячный оборот. Да? И в этом моменте мы подбираем уже те инструменты, которые максимально сейчас необходимы, и предлагаем наши услуги там, от 50 тысяч и далее. Потому что, сомов. Да, сомов. Потому что если мы говорим про тот же Bittrex, да, есть настройки, которые можно реализовать там, в районе 50 тысяч сомов там, при ежемесячной подписке там, 5-10 тысяч сомов в месяц. Да? А есть, например, настройки, которые могут обойтись компании там, в 1,5-2 миллиона сомов. Да? И поэтому, это зависит от уровня бизнеса. От уровня бизнеса, от количества штата, да, который нужно не просто настроить, а обучить, возиться с ними. Да? Бывает такое, что нужно элементарно научить их еще вообще компьютером пользоваться, потому что сотрудники до этого по телефону в WhatsApp сидели, да, а сейчас там они решили, что будут делать звонки через телефонию, работать через компьютер, и мы уже делаем оценки примерные, вот. Давай на примерах, чтобы было проще. Ну вот ты привел там пример про то, что компания интегрирует слишком большую, например, CRM-ку. То есть по-любому есть такие интеграторы, к которым там люди приходят, говорят, нам, пожалуйста, полный фарш. Они не разбираются, как вы, например, не углубляются в процессы, и они им этот фарш весь туда пихают. Чем это грозит? Можешь на каком-то примере? Давайте вот так скажу. Если говорить, как мы вообще оказались на этом пути, да, как вы сказали, как я сказал ранее, мы оба работали менеджерами. Я работал и менеджером, и ропом, руководителем нескольких отделов, был директором в определенных компаниях, именно по продажам, коммерческим директором. И могу сказать, что мы были сами жертвой неправильного внедрения.
Да? То есть у нас была простенькая программа, которую захотело начальство, владельцы компании, заменить на мегамощную, потратили на это большие деньги, но настраивалось все со стороны не того, что этим будут пользоваться люди. Да, это делали люди, которые понимали Bittrex-систему, но они не совсем понимали, как устроена данная ниша, и не совсем понимали уровень, скажем, пользования ПК, понимания среднего человека. И как итог, у нас были просадки по продажам почти в 2-3 раза. Потому что технически не могли нормально пользоваться. Да, то есть программа уже была во вред, нежели в пользу для компании. Да? Это еще вылилось на то, что 30% сотрудников уволилось из компании. Да? И сейчас, например, я понимаю, что это внедрение, оно должно было быть либо плавным и с мега большим количеством обучений, нежели там настроить новую программу, один раз показать по телевизору, уйти, да. Либо вообще не надо было на том уровне переходить на другую программу. То есть зачем рушить то, что работает сейчас, да, если в принципе он выполняет основные 3 функции, которые нужны для этого отдела. Это первое. И второе, как мы вообще тут оказались, это то, что после там нескольких таких проблем нам приходилось вручную каждый раз что-то изучать, будучи менеджерами, ропами, и исправлять, как-то облегчать с вот этим бардаком возиться. По итогу мы, скажем, через собственную боль научились это делать, сначала как продвинутые пользователи, а в будущем уже поняв, что не только мы с этой проблемой сталкиваемся, мы уже там взяли все необходимые документы, прошли все обучения, все проверки, получили все лицензии, и уже могу сказать, что настраиваем как со стороны, как это должно быть правильно, со стороны интегратора, смотрим на то, как это будет больше подходить для этой ниши, и самое главное, постараемся понять, какой сейчас там сидит штат сотрудников, и как их правильно научить по этой программе работать так, чтобы внедрение было не во вред, а в пользу для этой компании. Да? Окей, круто. Давай теперь про рынок Кыргызстана. Вот на твой взгляд, вы много с кем общаетесь, много кто хочет внедрить CRM-систему. Какая самая главная проблема в Кыргызстане у предпринимателей, вот, которые сейчас находятся на этапе, что они в принципе понимают, что да, уже пора что-то делать со своими, вот, ну, со своей автоматизацией, с внедрением CRM, но они не знают, с чего начать, и хотели бы начать с какого-то теста или с каких-то минимальных функций, которые для них сейчас не будут стоить слишком дорого, но которые позволят им получить уже какой-то эффект, чтобы двигаться дальше. Можешь вот какой-то понятный такой план для таких людей, для таких предпринимателей дать? В первую очередь, что им нужно, если человек там хочет для себя подобрать что-то, это обратиться в компанию, которая имеет на вооружении не только одну программу. То есть, если какая-то компания предлагает для всех видов бизнеса только одну программу, скорее всего, услуга получится по итогу не очень, да, потому что нету Я знаю такие компании. Да. Даже вот хотелось об этом сказать. Я знаю, что... Конкурентов уколоть. Не-не-не, это даже наши не конкуренты. Я видел, как в компанию, где лечат детей с определенными вот этими особенными здоровьями, вместо программы для учета посещений графиков, вот этих сеансов, услуг, поставили программу, которая подходит для общепита. И всех детей, пациентов, да, вбивали как столики, то есть столик Бека, столик там Айгуль, да, вот. А все услуги ввели как блюдо, а всех вот этих врачей ввели как официантов, понимаете? Вот какие-то ребята знали только одну программу и начинали ее везде всем ставить, да? Мне кажется, это даже нечестно по отношению к заказчику, который ждет от тебя определенной помощи, да? Тогда посоветуй, просто, вы-то уже на рынке так серьезно представлены, и там к вам очень много обращаются людей. Допустим, просто для предпринимателей, как отличить вообще вот интеграторов, какие они бывают, чтобы не попасть вот к таким, которые им там напродают и очень дешево что-то продадут, из-за которого потом проблемы только будут. Как отличить нормального интегратора от не очень? Первое, на что можно посмотреть, имеет ли компания вообще официальную лицензию, да? Это можно проверить
на официальном сайте любой CRM, которую они представляют собой, да, вот первое. Второе. То есть сама CRM-ка выдает лицензии, типа, проверяя вас, что вы правильно все умеете настраивать? Да. Тема? То есть, если ты не пройдешь этот тест, ты должен еще какое-то время снова готовиться и снова сдать этот тест. Да? Прикольно. Пока ты этот тест не сделаешь, тебе вот эту лицензию не выдадут. И у тебя там есть договора, ты должен все вот эти документацию. А много тех, кто вот интеграторов, которые без лицензии сами писают? На самом деле много, да. А те, кто иногда имеют лицензию, могут говорить, что они единственные, скажем, дистрибьюторы в Кыргызстане, да. Могу так сказать, нету филиалов в Кыргызстане ни одной большой CRM-компании. Есть только партнеры с лицензиями, да. И нету такого понимания, типа, единственный, да. Единственными могут быть только те компании, которые создали свою такую маленькую CRM-ку. Если интересно, могу потом рассказать, чем это плохо выбирать самописную программу, либо создавать свою CRM-ку с нуля, если ты до этого не работал. Тут понятно, что это очевидная уже история. То есть, если это крупная история, крупная CRM-ка, есть. Мы на самом деле тестировали много чего. Но по факту, сталкиваясь с какой-то проблемой, если это не масштабный проект, то ты не можешь его реализовать просто в моменте, потому что у них технической возможности нет, или поддержка отсутствует. А в крупной компании все-таки есть на это бюджеты, поэтому я думаю, что это всем логично. Но, опять же, пишите в комментариях свои вопросы. Кстати, да, мы забыли всех батить на комментарии, чтобы... Мы стараемся какую-то пользу дать ощутимую, поэтому если этот вообще контент такого формата на канале сейчас интересен, мы можем это все больше масштабировать, приглашать интересных гостей, делать какие-то, может быть, даже тут такие большие круглые столы обсуждать реальные проблемы, которые сейчас есть. Поэтому поделитесь с друзьями в социальных сетях и подписывайтесь на соцсети. Я думаю, что мы оставим и у Кемаля, и у компании соцсети, инстаграмы. В общем, будем вас также ждать и там. Я могу добавить, если кому интересно будет получить какой-то вопрос-ответ, можно сделать так, что вы пишете, чем занимается ваша компания, что для вас важно и какую платформу вы используете. По возможности я или мои ребята могут ответить, насколько правильно вы, может, выбрали эту программу для вашей компании. Да? То есть это больше не продажа своих услуг, а такой вопрос-ответ. Возможно, кто-то еще подключится, поможет вам ответить. Возможно, вы пользуетесь программой, которой научились пользоваться, но которая не совсем раскрывает все возможности именно для вашего бизнеса. Да? Вот. А если возвращаться к вашему вопросу, как выбирать интеграторов. Первое – это лицензии, да? Второе – это насколько они умеют составлять техническое задание. Да? Третье – это возможность примерно продемонстрировать необходимые инструменты. Да, если у вас там, скажем, запрос обычный, то есть для нормального интегратора это не проблема просто открыть свою презентационную CRM и показать, как все это примерно будет работать. Вот. Четвертое – это получается в первую очередь, четвертое, но одно, наверное, из самых важных таких моментов, это в целом, насколько вы понимаете, что он понимает вашу нишу, да? И даже выбирая, но если мы говорим о вопросе, что лучше, не выбирать какого-то интегратора и не ставить, либо поставить у кого-то, там, у плохого интегратора, либо самостоятельно это попробовать, то лучше второе. Потому что, как минимум, даже если поставите какую-то CRM-ку, которая вам не подойдет, у вас будет храниться база данных. И, конечно, это должны сделать любого уровня интегратора. Если вам это не сделают, тогда вообще и говорить не о чем, да? Вот. Второе, если интегратор, который даже придет после, если он лицензированный, он сможет просто получить доступ по своей лицензии и доработать вашу CRM. То есть, чем не пользоваться вообще, лучше начать вообще его тыкать и изучать. Вот. Слушай, хочу еще у тебя спросить про рынок в целом. Я как аналитику, мне очень интересно именно твое мнение по поводу того, куда мы сейчас двигаемся, потому что я переживаю отчасти за очень многих предпринимателей, которые сейчас тормозят. Я так как мы как организация в разных странах работаем, мы имеем большой опыт понимания экономических циклов, и то, что сейчас происходит в Кыргызстане, это очень такой серьезный рост и подъем. Все это уже ощущают, все это всем очевидно. Иностранные инвесторы, фонды это все видят и начинают сюда заливаться деньгами, но дополнительно здесь еще открывают компании профессионалы с других рынков.
Потому что они тоже смотрят на то, что ага, в Кыргызстане можно зарабатывать сейчас хорошие деньги, увеличивается население, туристы и прочее. Они тоже не дураки, они хотят тоже зарабатывать. И местные компании, которые всю жизнь жили на определенном уровне, записывая там вот цифры в тетрадочках, они сейчас уже начинают ощущать серьезную конкуренцию. И их уже начинают вымещать очень многие предприниматели, которые даже и местные в том числе, которые начинают просто круто развиваться и масштабироваться, в том числе там, и за счет инвестиций, и за счет интеграции. Потому что на моем опыте всегда есть две составляющие, которые должны быть внедрены как можно раньше у успешного бизнеса, который масштабируется. Первый – это финансовый учет четкий. Второе – это автоматизация CRM-системы, чтобы ты четко видел бизнес-модель, сколько она зарабатывает, ну и так далее. И сколько у тебя реальная чистая прибыль и так далее. У большинства компаний этого на самом деле в Кыргызстане сейчас нет. Это большая проблема. И у нас проблема сейчас в том, что очень много инвесторов, очень большой объем инвестиций можно получить. Прям, ну, это сотни миллионов долларов, есть запросы прям. Но компании, которые подходят нормально под вот эти хотя бы требования, чтобы можно было получить адекватную картину, ну вот полчаса назад до нашего с тобой подкаста встречался с человеком, классный проект, да, все здорово, все супер, но на бумаге ничего нет, цифр нет, нормального расчета нет. Ну, как можно, куда можно пойти, там, что я пойду к инвестору, у которого $1 миллион, и буду говорить, слушай, там есть классный проект, круто, там чувак вообще огонь. Но это так не работает, к сожалению. Вот к тебе вопрос. Как ты видишь сейчас развитие Кыргызстана в целом? Какие ниши, на твой взгляд, сейчас будут расти? И что делать вот таким предпринимателям? Дальше просто ругаться на государство? Не знаю. Я думаю, я не совсем, наверное, экспертно смогу сказать, какие ниши у нас будут расти, потому что это, наверное, больше по твоей части, да. Вот. А по поводу, что делать местным предпринимателям, да, когда на рынок могут заходить более профессиональные игроки, более крупные игроки, это в первую очередь не стоять на месте. Вот. Часто бывает такое, что есть одна модель бизнеса, и она, скажем, этот бизнес и компания развивалась не за счет того, что у нее есть много инструментов, а только потому, что у нее не было конкурентов. Возможно, они были самыми первыми, а возможно, вход в эту нишу там требует больших финансовых затрат, да? Но как только ты уже теряешь вот эту свою уникальность, то получается так, что тебе уже надо за это бороться. И поэтому компании, которые, скажем, внедряют какие-то инструменты, постоянно там внедряют, попробовали, не получилось, но они хотя бы поняли, что нужно делать, а что нельзя делать, да? И они всегда будут идти вперед по сравнению с теми, которые, скажем, зарабатывают определенное количество денег, так, предприниматель, и на этом он начинает стопаться. Есть же вот это самое простое правило, что не растет, то падает, да? Вот. Для предпринимателей, которые, скажем, рассматривают для своей ниши определенные инструменты и думают, стоит ли нам автоматизировать, если, скажем, я и мои там 5 больших конкурентов работают так же. Они должны понимать, что тот, кто это сделает, возможно, станет номером 1, да, в его нише, да, и уже отбивать у него первенство будет намного сложнее, нежели выйти на этот уровень с внедрением как новатор в этой нише, да. И я думаю, для многих предпринимателей не стоит сравнивать так, что типа я в этой нише самый крупный, значит у меня все классно. Думаю, стоит сравнивать, как устроены примерные компании, то есть в этой нише, скажем, в Казахстане, в Узбекистане, где менталитет, где народ более-менее схож с кыргызстанским, с бишкекским, да, исходя из этого и понимать, куда можно расти и так далее. Потому что есть такое понимание, типа, самый крутой чувак в деревне, да, или в своем селе. Но если ты хочешь в город, ты должен понимать, что ты там уже не номер 1, ты должен принять эту мысль и уже учиться перенимать какие-то инструменты у чувака, который самый крутой в городе, да, а потом уже и в стране, там, не знаю, в определенном регионе и так далее. Очень крутые, мне кажется, советы, подписываюсь под каждым словом. Так что, друзья, не надо стоять на месте, давайте двигаться, развиваться. Если вам нужны инвестиции, обращайтесь. Если вам нужно внедрение CRM или как минимум бесплатная консультация, по ссылке под видео переходите, записывайтесь и подписывайтесь на канал. Будем дальше снимать классные подкасты, интервью и аналитику для Кыргызстана. До новых встреч!
Пока-пока, а тебе, Кемаль, большое спасибо Всё. за твое интервью. Спасибо. И вам, что пригласили.